родил нас, возродил наш дух, чтобы мы славили Его, чтобы мы были способны угодить Ему и прославлять Его на этой земле, и исполнять волю Его, жить по Его воле, не по воле, которую диктует нам плоть или этот мир, но есть законы Духа жизни во Христе Иисусе, и мы, Он открыл нам эти законы. Вы знаете, весь мир, когда человек согрешил весь мир, он стал противник для Бога. Он удалился посредством греха. Человек не мог общаться с Господом, потому что грех стал препятствием между Богом и человеком. И Бог видел эту проблему. И исполнит волю его. Мы живем для того, чтобы исполнять его волю и жить по его воле на этой земле. И мы ради этого мы здесь, чтобы поддержать вас в молитве, в слове, в пении, чтобы ваш дух он укрепился в Господе, чтобы вы всегда имели эту надежду на нашего Господа и не унывали, но всегда радовались, молились, поднимали свои взоры к Нему, и Он слышит вас, Он знает ваши мысли, Он поднимает ваши обстоятельства, Он готов помочь вам и поддержать вас все везде, и всегда. Да благословит вас Господь. Мы будем молиться о вас, чтобы Господь помог вам пройти этот путь до конца и остаться победителем в Иисусе Христе. Да благословит вас Господь. Вам 86 лет, да? да. А вот что фотография ваша, все водное крещение, Виктор, пастор, мы все, группа. Да. Он звонил позавчера, да? Да. Виктор звонил. А, кому? Все равно видишь. А где? Кто? Принимает. И женщина тоже ничего не понимает. Да, ее там... Вы где-то Еще раз. На Цветы были Сюда, девица. One, two, three, cheese. Все, да. Нормально? Я думаю, ну, давай, давай. Давай, все вместе а сфотографируем. У, у нас пять братьев, пять сестер, одиннадцать. Одиннадцать? Пять, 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 одиннадцать. Ну, я, я ж так. Саш, а, будет плохо немножко. Напротив. Наоборот, okay. на, на, на. Зак... Жили, как римский воин, будешь бить Христа полонитом. И он снова избитый, оплеванный, пойдет по горячим плитам? Неужели ты скажешь Богу, став поодаль, как все те прочие? Поживу без тебя немного я, надоела мне жизнь, не поручила. мир аминь благодать господа нашего и иисуса христа и любого бога отца и общение святого духа да пребудет со всеми нами аминь